поехали дальше. Что случилось? Сеня, мой трактор сломался. Можешь мне помочь? Без проблем. Готово. Спасибо, Сеня. Пока. Что случилось? О-оу, мой трактор сломался. Надо починить. Алло. Сеня, привет! Можешь мне помочь? Мой бульдозер сломался. Мне нужна твоя помощь. Снова? Приезжай. Хорошо. Скоро подъеду. Сень, привет! Мне нужна твоя помощь. Колесо от моего монстра-трака отвалилось. Без проблем, будет сделано. Спасибо, Сеня, помог мне. Пока.
Сеня, хочешь купить новую машинку? То, что надо. Окей, плохой заказ. Продано! Мой трактор сломался. Мне надо 5 минут. Может, это колесо? Нет, Может быть, это колесо? нет, нет. А может, это?